Barrel of fire through the time. Гарри костер. Горел факелом жизни. Свети дорогу молодым бойцам, веди вперед нас по дорогам жизни. Идем на смену дедам и отцам. Тра-та-та-там. Там, где грозою гремела канонада, огнем пылала страшная война. В центре Сталинграда мы на мосту у вечного огня, горя вольно факелом отчизны. Свети дорогу молодым бойцам, веди вперед нас по дорогам жизни. Assassin's Creed. Ибо сердце говорит стоп. There was flame, the rain from sky was falling as fire burning the eternal void. There, next to monument, in the center of the Stalingrad, we are the fire, next to eternal flame, burn our fire through the times of country. Lead our hearts through the ways of life, bring us to freedom, to the land of starships, as we're going through the days and nights. Tra-ta-ta-tam. Чикен-покс. Прокс. Полос. Полос, кстати, сейчас Ксюк только вспоминал. Свой стук младший. Странно, что она здесь не появилась. Почему скажут? Ну, она же навоз. Или как? А, городская, не деревенская. Стоп. Это вообще... Assassin's Creed. И вас сердце говорят, стоп. Давай, прям можешь подумать. Знаешь, да, вообще, конечно! Тут вообще просто даже такая тишина. Да! Горя огонь наш факелом отчизны, светит дорогу молодым бойцам. Опасно, там можно было улететь туда и поехать в спаун. И просто в мясо. Вот отсюда вот сам в мясо. Да еще, ну вообще-то как... Ну, это хобби.
to, что я героя жалую. Снова этого снежка. Он Frida Sorg, a ja świata byłem pewny, on powinien być niż. Ja powiem świata pewny, on. Бесплатные распечатки по $2, которые с карточки. Это правда. Здесь, в Сан-Фране. L'homme osserait qu'il y a une forêt supérieure qui a interprété. Jupiter ne veut regarder sur les vérités éternelles, la connaissance de l'univers, l'homme créateur, l'homme Dieu. Pour nous servir des termes du héros de la nouvelle de Shukshин, je crois, Veru. Nous tenterons d'exprimer toute l'essence de l'objectivité de l'univers. Aussitôt qu'il y avait le genre humain, le mal est apparu à la fois. Le mal est apparu et le bien est apparu comme un moyen de la lutte contre le mal. Si le mal n'existe pas, il n'y aura pas de bien. Qu'est-ce que c'est Christ comme une notion est une idée? C'est le bien personnifié appelé à supprimer le mal sur la terre. Mais pourquoi nous imaginons pour l'instant que le bien est venu, vaincu? Christ a vaincu. Mais alors, pourquoi sera-t-il nécessaire? Il n'aura pas besoin de lui. Donc il n'est pas quelque chose d'éternel, mais il est un moyen temporaire. Il est l'humain. L'homme est assuré qu'il y a une force supérieure qui a entrepris de faire tout cela sur la terre. Il réfléchit. Je veux connaître cette force et je veux espérer qu'elle vaincra. Autrement, pourquoi existe-t-il, mais où y a-t-il cette force? Je ne connais pas une telle force. Peut-être il ne faut pas connaître ces choses dans un tel cas. Pourquoi nous vivons? Quel est le sens de notre séjour sur la terre? Il faut connaître tout cela, mais si peux-je vraiment comprendre par ma raison, peu probablement, alors nous sommes condamnés, puisqu'il n'y a pas de force la plus supérieure. Il n'y a pas de Dieu. Mais Dieu existe. Son nom est la vie. C'est Dieu vrai. Il propose le bien et le mal ensemble parce qu'il n'existe même pas séparément. Cela a proprement parlé est le paradis. Le paradis n'est pas le point sur le globe de l'univers et n'est pas le niveau de l'univers, mais c'est le processus, c'est l'état de la personne. En fait, le paradis n'est rien d'autre que l'évolution
matérialisé. Pourquoi nous avons décidé que le bien doit vaincre le mal? Pourquoi la lutte de contrariété à titre du bien et du mal, elle force la personne à bouger, à penser, à évoluer. Donc, notre tâche consiste en vaincre le mal au cours du processus de la connaissance de la vie dans nous-mêmes, mais en aucun cas ce n'est pas le vaincre sous forme de fait hors de nous-mêmes. Il est clair que l'on veut faire la bonne affaire pour Dieu. Jag ska snarare bli bra. Pour Dieu ayant vaincu le mal une fois pour toutes sur notre planète, pour qu'ayant mérité les éloges de Dieu s'endormir sur le rôti, un enfant se sentit d'aplomb et être pénétré du sentiment de la satisfaction profonde. D'ailleurs, il ne serait pas sur quoi s'endormir. Avec la destruction d'une des composantes de la dualité, l'évolution et la vie elle-même s'arrêtant, Dieu garde les balais. Il n'y a pas d'univers où on peut créer de bonnes affaires. Ils ne sont pas aussi des gens qui l'appellent Dieu, donc d'univers où on peut créer l'homme par une aspiration à faire une bonne affaire, à destituer Dieu le rangeant parmi les désœuvrés. Que nous devons faire et en croire. Il faut croire en la vie que nous appelons Dieu. Nous espérerons et nous croirons qu'il aura assez de sagesse et de pouvoir pour ne pas admettre la réalisation des idées folles de l'homme. Probablement, Shukshin sans Shukshin, Vishukshin. Верую. Чикенбоксик, полосный чикенбокс. Прокс. Chukchin Sansen d'auteur a découvert les bases de l'univers et le sens de la destination de la personne. Nous tenterons de comprendre cela. Les gens sur la terre croyant pieusement que Christ est le bien personnifié, qui est appelé à supprimer le mal. Mais il est un homme. Cela confirmait le fait. Что такое? Да, штаны просто порвались. Да? Штаны треснули. Как?
Там рабочий, видишь, там, ну да, здесь асфальт треснул. Это вообще... Бравый парень, молодец, дядечки, ну я просто полный пиздец. А то отстать, придурок отставил, пом. Je suis un chicken de la sol del coquille. Je suis de la sol de la chicken de la coquille, de la sol del coquille. Малютка чикенпокс, и у меня с утра понос. Как? Je suis un chicken de la sol del coquille. Придурок, подонок. Малютка чикенпокс, ну как он, волосик уже отрастал. Как? Вилько по-немски, ну, знаешь? Сейчас съем чикен, соль, килю. Ты придурок подставил. А дома? А я дома не курю. Я курю в окошко. Залезть туда и там читать. Как? Уже хорошая идея. Оттуда вещать, понимаешь? А, блядь, бумажку забыл. Пиздец, я так упал в мясо. Зато как повис. Вот там лужа крови, как заебал. Так я и планировал. Полметра высота. На безымянной высоте у незнакомого поселка. На безымянной высоте. Высота 102. А я скажу, что 102 метра. Мамаев курган, на котором стоит Родина мать. Я из Волгограда, Сталинград. Вот статуя Родина мать. Самая высокая статуя. 1000 метров. Из этого с чугуна. С мечом. Я прям рядом там жил, но я в самом центре жил. Это еще более центрально, чем там. Там напротив физакадемии, куда я хотел паркуром заниматься. Ну, я паркуром так занимался, на высоте мы просто попрыгать с пацанами ходили, что еще потренировать там на покрытии все трюки. Ну, мы их и так делали. Ну, как Саныч мне пиздец рассказал, Саныч, как? Мы им полтинник, как сейчас там занимаешься?
Стоп! Куда мы его гимнасты там занимаются? Стоп! Мы прыгаем по кругу вообще. Да! Ну, у нас хобби, у нас как кунг-фу. Да! Да, он все сфоткал, дальше. Ну, вообще не мог сказать до этого прыгнул. И вот не нахуях. Так. Уже. Я взял. Ну вот сейчас ломба. Стоп! Хорошо, он перепрыгнул, знаешь, стоп! 3 до 40, я воин света, по имени Антон. Книгу Паула Коэля воин света. Тоже в дополнительных материалах, он 3 было выложено раньше. Сейчас уже все. Сейчас новые части, доктрина обновленная. И часть систем тоже. Система на русском, итого 21 часть. 7 старых, 7 обновленных, 7 новейших. Новейшие я еще не читал, даже потому что у меня все еще эти злопыхатели моей психика атакуют, которых я расхуярил, эти криминальные структуры. Стоп! Где? Вообще на всем Западе. Все, территория очищена, апокалипсис. Я воин света, поймал. Это просто, значит, можно подумать, что просто понт, а не необходимость. Всех, значит, сменяешь взят образ Элла. Как я их очерчивал. Он 3 тоже так смаркетирует потихоньку. Горя огонь. Крота, спаун, ну ты мерзавец, ты такой мерзавец, спаун. Спаун, цыц, ты такой мерзавец. Цыц, спаун, цыц, как ты, сука, заебал. Смотрел «Иронию судьбы»? Не, а это, как его смотрел? Как, где я рыбу, там придурок. Цыц, спаун, цыц, как. Приветствую. Спал. Я заранее, бля, подумал, как? Вот, бля, буду спал. Практически, знаешь, зуб дает. Заранее вспомнил, а потом уже сказал, как же, и вот так оформил. Стоп! Это там было больше, и если вы же, как у тебя на день рождения, то батя исполнил. Стоп! Как? Ё-моё, да ё-моё. Горя огонь. Светит, вот что? Светит дорогу молодым. О, видишь, смотри, у меня тут такой балкончик, блядь. Оказывается, как? Смотри, «Маленький принц», моя книжка. Как? А кто их сюда занес вчера? И здесь спал? Вчера уже на французском систему распечатался. Ну, доктрин первая, старая. Ну, на французском я что-то 1000 раз вообще. На русском. Ну, а там то, что мне нужно, всем нужно, новейший завет. Я говорил, что Библия с фотографом, ну, а здесь вообще, здесь за гранью истины даже без изучения языков нет. А он был. Воин света, как вам вот это, я чики-полска. Что-то с мелодией, эти крещатики.
Ты пидор, Антон. Сейчас все съем, заебал. У меня сегодня после 12 пособия придут на калифорнийскую карту. Это еще, подожди, где взял? Савань Джордж. А, нет, в Атланте. Не, наверное, в Саване, из Израиля. C'est de votre toujours. Face à la mer, je rêve. Parce que comptait. Ой, что такое? О, мяч мобила, дорога. Стоп. Серый мой. Дель Барата. Маленькая стена. Моя собака. Тайский мяч. Надо много